Два сиропа от кашля. Один как целая аптечка, а другой как узкий специалист. Какой же выбрать? У нас возникнет вопрос. Витамама– это целый комплекс трав. Корень солодки, алтея, мать и мачехи. Работает командой. Корень солодки– это один комплекс против кашля. А вот главный нюанс для наших родителей. Витамама не содержит сахара, а корень солодки содержит. Это важно для кого? Для аллергиков и тех, кто не употребляет его. Как же выбрать? Витамама для комплексной поддержки иммунитета. Это как витаминный коктейль от простуды. А корень солодки для сильного влажного кашля, когда нужен мощный отхаркивающий эффект. Выбор за вами.